Эту квартиру для семьи Никитиных донецкие власти предоставили еще в конце минувшего года. Здесь шесть комнат, два туалета и столько же ванных. Все ребята уже успели привыкнуть к новому жилью. Я когда вы увидела, где они жили, то ужаснулась, конечно. А теперь обязанности, я только говорю, убираем. И сразу тот говорит, я вытираю пыль, тот я мою полы, а тут пылесос. Они сами распределили, я даже не уникаю. Вера Михайловна воспитала собственного ребенка, после чего решила установить еще пятерых детей. Сейчас в семье Никитиных один мальчик и четыре девочки. Самому младшему пять лет, а старшему одиннадцать. Приемная мама рассказывает, что ребята с удовольствием помогают родителям по хозяйству. Все очень талантливые, любят рисовать, танцевать, петь. Мы рисуем, бывает, мы рисуем хорошо просто. Там картину можем срисовать такое. Катаемся на качелях. Власти утверждают, что помогают каждой приемной семье. Так, за прошлый год было выделено 132 тысячи гривен, а в 2011-м – 58 тысяч. Усыновившие ребенка получают пособие государственное в размере, как за рождение первого ребенка, точно такое же. А приемные семьи и детские дома семейного типа получают пособие на каждого ребенка в размере двух прожиточных минимумов, это почти 2000 гривень, и еще 35% это зарплата самих родителей-воспитателей. В Донецке на учете находится 1861 ребенок, лишенный родительской опеки. В ныне существующих детских домах семейного типа воспитывается 46 сирот. Многим кажется, что вот э, взять ребенка на усыновление, либо под опеку, либо в приемную семью, либо в детский дом семейного типа это очень легко. Но я хочу сказать, что не все выдерживают, вот когда обращаются к нам с желанием и с просьбой взять себе на воспитание ребенка, потом, когда они узнают, что это действительно очень большой труд, очень большая ответственность, и службы по делам детей осуществляют контроль за условиями содержания и воспитания детей, то многие отказываются. Городские власти сейчас готовят новую программу помощи семьям, в которых воспитываются приемные дети. Согласно ей, в новостройках планируют выделять как минимум две квартиры для семейного детского дома. Александр Бойко, Андрей Кораблев, Панорама.